жуткий мегалодон. Он не дает нам вылезти. Ладно, ребята, я вылезу, отвлеку мегалодона и освобожу Фредди. Привет, банда! Убедитесь, что вы подписаны на мой канал. Кнопка подписки должна быть не красная, а серая. И нажмите на колокольчик, чтобы не пропускать новые видосы. Привет-привет, друзья! С меня Кекс, Мультипультик, всем вкусняшек и мороженок. И сегодня новые приключения аниматроников. Серия называется «Как кошмарные аниматроники спасали Фредди от монстра Годзиллы». Поехали! Чика, так куда делся Фредди? Я не могу сказать! Он мне сказал не говорить! Чика, вообще-то, он наш друг! Быстренько говори! Быстро говори, куда делся Фредди, Чика? Ну ладно, его 2 дня уже нет! Как 2 дня? А что случилось? 2 дня назад в газете написали, что возле берега Лос-Сантоса видели Годзиллу. Нифига себе! Это же монстр! Это же монстр Годзилла! Да! И он отправился на поиски этой Годзиллы! Нифига себе! Его 2 дня уже нет! Капец! Надо Фредди спасать! А GPS-навигатор у него на руке? Да! Это хорошо! По GPS-навигатору мы вычислим Фредди! Ладно, ребята! Погнали Фредди спасать! Погнали! Может, его Годзилла сожрала! Да не существует этой Годзиллы! Это все враги этих корреспондентов! А я вообще-то верю! Я и боюсь! Да чего ты только не боишься, Бонни? Погнали! Да, погнали Фредди спасать! Так, давайте, ребят, залазьте! Так, GPS-навигатор показывает направление северо-восток. Надо ехать на пляж. Как хорошо, что Фредди придумал эти GPS-ики! Да! Когда меня воровали, всегда по этому GPS-навигатору находили! Сейчас-то, ребята, вы как хотите, а я верю, что Годзилла, этот монстр, существует! Да нет, Бонни! Не существует никакой Годзиллы! А я, честно говоря, верю, что она существует! Да! Это такой страшный монстр! Годзилла, который живет на глубине океана! Он вылазит 1 раз в 1000 лет пожрать! Нифига себе! Откуда ты это знаешь? А я вообще-то читал, да! А мне кажется, это все враки! Это все враки! Ребят, а вы как думаете, прав Бонни или нет? Существует Годзилла или не существует? Напишите мне в комментариях! Никто Фредди не сожрал! Сейчас посмотрим! Он где-нибудь рыбу ловит на берегу! Нет! Фредди не такой! Он даже мне позвонил! Да, Фредди бы уже давно и мне бы позвонил. Странно, что он поехал один. Мне не сказал. Бонни, он просто переживал. Он просто переживал. Боялся, что тебя Годзилла сожрет. Так, ребята, подъезжаем. У меня здесь лодка находится. Какая лодка? Воздушная лодка. Какая воздушная лодка? Подводная лодка! Офигеть! Я никогда не плавал на подводной лодке! Ну, сейчас поплаваешь, вот! Так, ну GPS-навигатор показывает вон там! В море Фредди! Странно! А чего не видно? И лодки нет! Да потому что он на дне показано! Как на дне? Как на дне? Сейчас узнаем, я сам не знаю. Давайте в лодку залазьте. Нифига себе, вот эта лодка крутая у тебя, Фредди. Я залажу. Ух ты ж, какая лодка. Фокс, залазь. Ага, хорошо. Все,
Всё, я сел. Я тоже сел, поплыли. Офигеть. Если честно, я сам первый раз на этой лодке плыву. Офигеть, как круто. Вот это жесть. Ля, рыбки плавают. Здесь какая-то база. Нифига себе, как круто! Вот это да! Так, странно. GPS-навигатор показывает вот. Фредди где-то здесь. А где он? А где он? Не знаю. Ладно. Мегалодон, мегалодон! Блин, мегалодон. Я Фредди вижу, я вижу Фредди! Где, где? Да вон его зажало трубой! Ребята, ребята, я здесь! Нифига себе! Так, а это чё? Фредди нашёл Годзиллу! Офигеть! Нифига себе, ребята, вы только гляньте! Мамочка, мне страшно! Блин, еще этот мегалодон! Капец, вот это да! Надо Фредди спасать! Ребята, я здесь! Блин, смотрите, Годзилла жрет кита! Годзилла жрет кита! И у него, смотрите, у него ноги в огне! Блин, сколько акул! Вот это попадос! Куда это вы попали? Так, ладно, ребята, сейчас поднимемся наверх. Так, надо Фредди освободить. Так, аккуратно. Аккуратно, сейчас, сейчас, ребята. А где Фредди? Ребята, я здесь! Офигеть, Фредди! Мы тебя видим! Фредди, держись! Ребята, нога, нога, нога! Блин, капец, его ногу зажало! Фредди, держись, братик! Сейчас мы тут припаркуемся! Капец, мегалодон! Годзилла и Фредди застрял! Фредди, держись! Ребята, я держусь, я держусь! Гадкий мегалодон! Он не дает нам вылезти! Ладно, ребята, я вылезу, отвлеку мегалодона и освобожу Фредди! Ладно, хорошо! Мне так страшно! Я вылажек! Держись, Фредди! Сейчас я тебя освобожу! Так. А, вот нога, нога. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас я тебя вот так вот. Вот так. Вот так вот еще чуть-чуть. Поплыли, ребята. Так, Фредди свободен. Спасибо, Фредди, спасибо. Погнали, погнали, погнали. Плывем, плывем. Офигеть. Я нашел Годзиллу. Офигеть. Так, ребята, блин. Надо корабль забрать. Сейчас, ребята, я корабль заберу. Подводную лодку. Давай, Фредди, давай. Блин, ребята. Фредди нашел Годзиллу. Это правда, друзья, смотрите. Это правда. Годзилла жрет кита. Настоящий Годзилла. И смотрите, сколько мегалодонов. Все они хотят полакомиться китом после Годзиллы. Так, ладно. Ладно. Ой, блин, он нас заметил! Он нас заметил! Надо сваливать! Надо сваливать! Годзилла нас заметил! Офигеть! Фредди, давай, давай, Годзилла, плывет! Ладно, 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 ребята, все. Я выруливаю, надо всплывать, надо всплывать. Надо аниматроников забрать. Я тут, я тут, я тут! Фух. Так. Ребята, вы где? Вы где, ребята? Где вы, ребята? Вы тут, вы тут! Все целы! Фредди, ты живой! Ребята, спасибо, что спасли! А я там 2 дня уже вижу! Фредди, в следующий раз звони мне и найдем вместе этого Годзиллу! Ага! Фредди, волновалась! Ладно, ладно! Все, ребят, погнали! Вон машина! Поехали домой! Ребят, ну спасибо, что спасли! Да не за что!
Офигеть, Фредди! Про тебя газет напишут! Ты нашел Годзиллу! Давайте отправимся завтра исследовать этого Годзиллу! Ну посмотрим, посмотрим! Все, друзья, если вам понравилось, как кошмарные аниматроники спасли Фредди от Годзиллы, поставьте лайк, подпишитесь на мой канал, напишите крутой комментарий, поделитесь этим видео с друзьями. А с вами был я, Кекс Мультипульти, всем счастливо, всем пока! Сзади, сзади! Нифига себе, ребята, поставьте лайк, Годзилла вылезла! Все, сваливаем. Капец, вот это попандос! Годзилла, настоящая Годзилла вылезла! Ну, сваливаем быстрее, сваливаем! Нифига себе, друзья, это заслуженный лайк! Поставьте лайк за Годзиллу! Офигеть, все! Я сваливаю, все, друзья! Всем счастливо, всем пока!